письмо Министерства на соискание премии президента для молодых ученых. О нем сообщали на сайт, вывешивали и сообщали на ректорате и передавали. Второе письмо было премия для молодых ученых Верховной Рады Украины. И третье письмо было это стипендия кабинета министров. У нас одна такая стипендия уже есть, ее получает Майко Наталья Владимировна, но в принципе Доступ всех желающих учитывается, то есть мы никого не ограничиваем. Честно скажу, шанс иметь вторую такую стипендию очень невелик, но решила рискнуть, у нас есть преподаватель, она помощник наша по науке, хан Елена Георгиевна, она работает на факультете преподознавства теперь уже, она вот вчера принесла папку с готовыми документами на эту стипендию. Ну, это была как бы она сама лично, ее поддержали там, соответственно, два доктора наук, что требуется по положению, у нее есть все собранные необходимые документы. Поэтому я просто, вот как, поскольку это идет молодой ученый, я вас ставлю в известность о том, что вот такие документы у нас поданы. Хочу сказать вам, для того, чтобы вы в следующий раз тоже более, может быть, просто не до всех дошла эта информация, ну, будем как-то более еще оперативно и активно, может быть, доводить до сведения. Обычно такие конкурсы именно на стипендию. То есть вот на премии объявляется раз в год, где-то в конце, либо в конце года календарного на следующий, либо в самом начале, вот те, которые я назвала. А стипендия объявляется дважды в год. Обычно это до, первого, ой, до 10 марта подаются документы и до 10... Сентября, ну вот такой был график раньше, поэтому э, себе на заметочку возьмите, пожалуйста, будут желающие, будем рассматривать кандидатуры. Какие-то у меня, ко мне вопросы вот по поводу, ну я скажу два слова. Елена э, Георгиевна Хан, она, я сказала, преподаватель факультета э, перекладознавства, она защитила кандидатскую диссертацию. У нее диссертация по одной из редких специальностей это париклод Таких у нас немного по Украине. И э, она уже получила, ну, то есть ее диссертация уже утверждена, по возрастному цензу на данный момент она соответствует тем требованиям, там основное, чтобы на э, момент подачи человеку еще не исполнилось 35 лет, то есть там, до 35 лет. Документы она все собрала, у нее есть рецензия доктора филологических наук немецкой и доктора филологических наук и доктора и профессора Берика. Ну, я думаю, мы не будем же... Вот, что вот а такое есть, вот сентябрь, март. И, то есть, а скажем, у значит, а, да. значит, стипендия назначается, именно эта стипендия назначается на два года. Размер этой стипендии на данный момент составляет 800 гривен. Она получается, получает эту стипендию ежемесячно. Кабинета министров. Кабинета министров, да, стипендия. Получается, эта стипендия ежемесячно выплачивается. Каждые полгода стипендиат должен отчитываться о том, что он выполнил, какую научную работу провел, каких существенных результатов достиг. Каждые полгода. То есть вот мы подаем кандидатуру, а, соответственно, тот, кто получает эту стипендию, Манько Наталья Владимировна, будет на ученом совете отчитываться, что существенно. А если какие-то там, ну, человек не справляется, не оправдывает, значит, это министерство имеет право снять эту стипендию. Вот. Ну, не знаю, как взыскать, у нас слава богу, таких случаев не было. Хотя в последнее время очень уже скучаются требования ко всему, что касается держа... державного ну, государственного финансирования и выполнения бюджетных тем очень строго контролируется, чтобы был конкретный существенный какой-то результат. И и вот гранты то четко требуются, и задерж замолвления, вот информатики раньше занимались там темами задерж замолвления, четко контролировать должен быть конкретный продукт, соответствующий той оплате, которую выделило государство. Ну, это был первый вопрос, который цветочки, а теперь будут ягодки. У нас с вами предстоит очень серьезное мероприятие на которой мы с вами все вместе, совместно, коллективно согласились. Вы, надеюсь, понимаете, что речь идет о всеукраинской конференции. Мы, конечно, пошли несколько упрощенным путем. Мы решили эту конференцию проводить заочно, то есть в виде интернет-конференции, правильно? Но все равно любое мероприятие требует соответствующей подготовки. И мы должны ее организовать наилучшим образом. У нас Конференция заявлена на апрель месяц. И сейчас, в феврале, у нас уже поджимают сроки. Мы должны разослать по вузам информационные письма, сообщения о том, что в нашем университете будет проходить такая конференция. В связи с этим, и не только с рассылкой писем, но и вообще с этим мероприятием, у меня есть ряд очень злободневных вопросов. Значит, я, наверное, давайте сделаем так. Я буду озвучивать эти вопросы, а потом, после того, как мы все это с вами обговорим, <как> мы все-таки выберем такой оргкомитет небольшой, который будет более мобильный, который дальше уже будет иметь связь со всеми остальными. Хорошо? Значит, первое. Первое, это вот Юра, наверное, будет записывать. Первое, это у нас составить информационное письмо правильным образом. Для того, чтобы его составить правильным образом, нам нужно уяснить, нам нужно э, уяснить специфику проведения интернет-конференции. Я вам честно скажу, что я с такой конференции еще как бы, ну так вот э, в плане организационном не сталкивалась. Поэтому у меня большая просьба, ну наверное, к Жене в первую очередь. Э, выяснить специфику проведения интернет-конференции. То, что я знаю, такие поверхностные сведения, что она проводится не в течение одного дня, а в течение определенного промежутка времени. Например, неделя объявляется, что интернет-конференция проводится там с 5 апреля по, по там, 8 апреля, условно говоря, или там по 10 апреля, 5 дней. И в течение этого времени э, на сайте должны вывешиваться те сообщения, поступления, статьи, которые приходят, и, и должна быть организована обсуждение этой информации. То есть вот у меня, ну, Женя как непосредственному ну, специалисту большая просьба, я думаю, что все, кто может поможет Жене и поддержит это, и поддержит мою просьбу к Жене, чтобы вот с этим моментом вы разобрались. Хорошо? Вы потом ко мне зайдете, там есть у меня ряд таких вот писем и ссылок на то, как, где можно посмотреть, мы потом это посмотрим. Значит, то есть специфика, нам нужно уяснить специфику проведения этой конференции. В соответствии с этим составить э, письмо. Второе, нам нужно э, организоваться самим, поскольку мы заявили эту конференцию, и э, я думаю, что люди будут принимать участие, поскольку, допустим, тем же аспирантам, тем, кто собирается получать там звание доцента, да, к недавно защитившимся нужна тоже участие в конференциях, разрабатывается и так далее. Ну и те, кто уже эти пути по этот путь прошел, тем не менее занимается наукой, тоже это нужно. Поэтому, пожалуйста, организуйте сами, и большая просьба, организуйте молодых ученых на своем факультете и на кафедре. Хорошо? давайте определимся. Объем. Мы можем это сделать как полноценную статью. И поднимать потом вопрос о том, что возможно по результатам этой конференции мы издадим второй выпуск наукового висника молодых ученых ХДУ. Вот тут, тут уже будет следующий вопрос с моментом оплаты. Значит, смотрите, если мы будем по результатам этого, то есть мы совместим одно с другим, и конференцию проведем, и подготовим материалы для сборника. Если мы будем издавать этот сборник, значит, тогда нам нужно объем хотя бы от 5 до там, 8 или 7 страниц. Ну, минимально там 6, условно говоря, там 10, 8, 7 страниц. Я не знаю, насколько легко это будет разместить, Женя, тоже вот а же вопрос. Делается. Или тезы подаются, или материалы? Будут. А честно, тезы тезы да, подаются, да, да. материалы, а потом печатаются тезы. Потом, нет, могут быть тезы И подавать. И мы Таня, вот вопрос в том, что понимаете, тезисы это тезисы, а зб... сборник да, науковых прац, а науковых это совершенно другое. Если мы можем пойти путем того, что тезисы мы размещаем на сайте, да, э, стать, а да, статьи да. э, публикуем, это может быть такое. Но это дополнительная работа. Дополнительные средства. Э, ну, средства э, мы будем все равно, мы тезисы тогда печатать не будем. Мы да. будем печатать только сборник статей молодых ученых. Поэтому вот я и хочу, чтобы мы обговорили этот вопрос. Наверное, конечно, да, логично разместить на сайте тезисы. Потому что все-таки статья ⁇ это ваша интеллектуальная собственность, правильно? И когда она напечатана в сборнике в печатном виде, вполне официально, это одно дело. А когда просто размещены тезисы, вот я сейчас смотрю, в последнее время приходят информационные письма, где пишется заочная конференция. Заочная состоит в чем? В том, что люди присылают статьи, их печатают, отправляют в сборник, и на этом конференция заканчивается. И во многих эм, э, письмах есть приписка, поскольку статья является интеллектуальной собственностью, мы гарантируем, что она не будет размещена на каком-либо сайте там, и, и, и иметь, ну, не будет иметь доступ там, из интернета. То есть сейчас вот такие приписки, это я уже не одно такое письмо встречалась, раньше такого не было, да, вот присылайте, мы разместим, вот, и, и, там даже было такое, что мы формируем, некоторые формируют сборник, его делают как интернет-сборник, и потом его не печатают, а просто вот, допустим, я, если туда подала статью, можно зайти на этот сайт и скачать там титул, ну то, что мне необходимо, там, допустим, именно для меня как статью, распечатать самостоятельно. Да. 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 Давайте подумаем, как лучше это сделать. Ну, тезисы, наверное, проблематично будет, все равно все будут следить. Да, нет, а что тогда что -то... по требованиям они должны сделать и тезис, Если и в электронном их оформить, и потом статьи. Если при желании публиковаться, тогда можно... А, сделать. да. Говорить, вы, вы, для тезис, нет желания, Но тогда ну, можно давай, идти да, таким почему? путем. Тезисы мы размещаем в плане обсуждения, предлагаем людей ознакомиться и обсудить, а желающим иметь публикацию да, да. в сборнике науковый вестник молодых ученых», там, до тезисів до тезис, додается полноценная статья обсягом обсяг, с такими-то вымогами. И тоді для ну, иногородних, понятно, это будет платная публикация. Ну, будет по понятно. поводу оплаты мы тогда будем разговаривать в бухгалтерии чтобы они нам рассчитали, это было официально и все как положено. Вот. На таком варианте останавливаемся. Хорошо, значит, тогда принимаем решение, что мы размещаем на для общего доступа и обсуждения тезисы просим, да? Тезисы а, можно две страницы, да? да? да, за двух страниц давайте будем делать. А желающим получить полноценную публикацию, тогда предлагаем вот такие условия, то структура, ну, как обычно, публикации, условия и, и все остальное. Все это мы обговариваем в информационном письме. Так, следующее. Эти письма нужно будет отправить. Я а думаю, что мы, мы да, я думаю, что мы будем отправлять электронный вариант. Сейчас это нормальная практика. Зачем нам покупать конверты, ходить на почту? Ну, это это опять-таки финансовые затраты и, и лишнее время. Вот, мы прекрасно делали, проводили студенческую конференцию. Вот в этом учебном году отправили электронные письма. И очень много было желающих. Там, правда, было заявлено, что печататься сборник будет бесплатно, только за пересылку они. Ну, понятно, бесплатно много было желающих печататься, получился двухтонный сборник. Но это не значит, что мы снимаем с наших молодых ученых ответственность за наш сборник. Кстати, о сборнике сборник уже в издательстве, уже его спасибо всем, кто читал. Нас читали Андрей Силамахин читал, Инна Вячеслава Варнавская читала как корректоры, Сергея Аркадьевича мы подключили он помог читать сборник, и эм, Таню Коваль, да, Коваль Таню вот тоже подключила, кстати, забыла, что у нас будет, так, ему повезло. Они спасибо все вычитали, там есть некоторые недоработки, все там доделывается. Я думаю, что ну, уже вот мы на финише с этим сборником. И так сложилось, что финансы, реорганизация и все остальное несколько растянули. Но с вас не снимает это ответственность за наличие публикаций наших молодых ученых во втором выпуске. Все должны? Да.